Всем привет, открываю охоту на донатера, приятного просмотра. Ну а перед тем, как я начну, поставь лайк и подпишись, мне будет очень приятно. Ну а самое лучшее UC только на маркет, покупай UC там, кайфуй. А по моему промокоду Фламинго получишь хорошую скидку. Ссылка в профиле. Встречу я донатера на общагах, слышу, как он бегает на первом этаже. Беру дробовик, дабы уравнять его шансы на победу на 0. Иду пушить. Слышу, что он находится в комнате. Открываю дверь как байт. Он высаживает в нее обойму. Я иду пушить. Бамс! И он труп.